Всем привет, меня зовут Дмитрий, випсер из ГАЗ Харьков. Вашему вниманию хотелось бы представить автомобиль Mazda CX-7 2.3 Turbo. Это непосредственный впрыск оборудования Заволи. Сейчас мы на дороге, посмотрим как она едет на газе. Как обычно разгончик, вот газ. И мы едем. Разгон на газе. Великолепная динамика. Это разгон на газе был. Вот вибсы без газа, смазаться X7. Как обычно, все работает как часы все просто прекрасно. Для того, чтобы скептики не думали, что автомобиль плохо едет на газе, мы выключаем газ от бензин и продемонстрируем езду на бензине. Никакой разницы абсолютно между газом и бензином мы не наблюдаем. Автомобиль абсолютно корректно, абсолютно хорошо и плавно разгоняется. Прекрасно включается коробка передач автоматическая. Все полностью работает стабильно. Потому что этот автомобиль установил ГБО непосредственно в компании VIP Service Gas. У нас очень большой опыт установки двигателей с непосредственным впрыском Поэтому, как всегда, максимально корректная работа автомобиля после установки по компании «Сервис ГАЗ». По машинке. Машинка модель не новая Mazda, но очень такая интересная, очень стильный. Стильный куб, кузов, стильный салон, очень красивый автомобиль. Тоже отклик на педаль хороший. Машина разгоняется хорошо, это вот под педали. Очень, очень даже неплохо теперь в бокс сделаем обзорчик дебо непосредственно на автомобиль 7. FSI. На Здесь все так сделано компактно по заводу, все под крышкой, Особенно ничего не видно. Здесь э, интеркулер стоит на двигателе, за счет этого все прячется под ним. Поэтому можем посмотреть общий обзор подкапотного пространства уже с законченными работами. Прямо смотрите, как установлено ГБО. Просто его не видно. Вообще его нет. Круче, чем по заводу даже. Вообще ничего не видно. Просто. Мы выходим на уровень. ГБО ставим так, что его не видно. Вообще не видно. Ставим капот, его нет. А оно есть и работает. Теперь идем к заправочному устройству. Здесь сделано в Снизу на Вот заправочка. Вот так вот мы откручиваем. Заправляем автомобиль. И закручиваем. попадание пыли, грязи, влаги полностью отсекает крышечка. И органы управления ГБУ, которые мы видели в ходу, это кнопочка. Непосредственно на панели. Здесь мы видим режимы работы ГБУ, то есть автоматический переход. Видим здесь бензин, газ и уровень в баллоне. Вот автомобиль работает на газе. 2.3 турбо непосредственно впрыск Mazda CX-7. Всем большое спасибо. Это непосредственно впрыск от ГАЗ. газ. Когда вы купите себе машину с непосредственным впрыском, либо у вас уже есть такой автомобиль, приезжайте к нам, это будет гораздо дешевле. И гораздо быстрее. Почему дешевле? Потому что после установщиков других не надо будет переделать автомобиль. А быстрее, потому что один раз заехали и вечером уехали. Всем спасибо.